регулятор температуры поворотов и ичек для инкубатора. Теплуша. Но кто не умеет читать инструкции, вот видите эти прочерки, это значит проблема с измерением температуры. Значит, датчик температуры вышел со строя. Там стоит датчик DS18B20. Покупаете его, и согласно тому, как был тот запаян, перепаете. Вот и все. Потому что человек дал в ремонт, с ним все нормально. Просто человек не умеет читать инструкцию. Всем удачи!